Сон разума и никаких чудовищ. Навеяно лирикой Арсения Тарковского и иллюстрациями Геннадия Тищенко. Засыпает природа, и снится ей сон, что ее засыпают снега и пески, что вселенной застыло на миг колесо, а плетают его всех цветов лепестки. То ли женщина с тысячу радужных лиц, то ли юноша, видящий больше других, сквозь покрытые каплями окна теплиц вместо звезд замечает он только круги. Запотевшее время дрейфует как кит из созвездия рака к созвездию рыб, и москиты комет, словно чьи-то мазки, в мухомор превращают небесный их гриб. Иглы разума трудно во снах отыскать, шелестит прелым сеном спасительный стог, не тоска на песке притаилась у скал, и забыли цвета про восторг и восток. Как же так? Ведь рассвет не наступит без них. То ни страхи, ни радости, крепко все спят. Он во сне к ней приник в лоне ясель резных, словно дети созвездия над ними стоят. Ясли — звездное скопление в созвездии рака.